Друзья, приветствую вас на своем канале. И сегодня у нас посиделки у камина. В общем, камин, конечно же, не настоящий, а телевизионный. Но, знаете, камин немножечко, когда вот релаксуешь под него, когда долго смотришь на него. Поэтому я решила тоже подключить вам камин. Итак, о чем мы сегодня будем говорить? Ну, в первую очередь хочу рассказать, что у меня эта неделя ужасно прошла. 4 дня выпало вообще из орха жизни, потому что, ну, знаете, с теперешним состоянием в нашей стране все возможно, все возможно. И если живешь по уму, да, так как тебе подсказывает ум, то страдает твоя душа. Если живешь сердцем, то как бы и тебе хорошо, и окружающим хорошо, но тогда какие-то дела надо откладывать в сторону. Раньше, знаете, у меня вообще, я жила эмоциями, но сейчас я поняла, что эмоции надо немножечко научиться управлять своими эмоциями и жить все-таки больше по сердцу, и придерживаться в минимальных количествах ума, потому что ум может завести совсем не в ту сторону, в которую тебе бы хотелось. Я, конечно, учусь останавливать свои мысли, потому что мысли приходят, знаете, разного качества, и хорошие, и плохие, а хочется, чтобы побольше было все-таки хороших мыслей, поэтому учусь фильтровать свои мысли, если так можно сказать. И знаете, на просторах интернета нашла такую практику очень интересную. Вот сюда вот на запястье надо подцепить себе такую, знаете, резиночку. Резиночку, которой или волосы вы там, или шарики завязываете, вот такую вот резиночку. Если пришла плохая мысль, да, к вам, вы берете эту резиночку, оттягиваете и бьете как бы себя. И тогда тренируется ум. И плохие мысли постепенно уходят. Но это так, знаете, для начала. Вообще, я хотела с вами поговорить по поводу вот моих пересадок. Я сделала 2 пересадки орхидей, да, вот этих 2 групповые пересадки, которые у меня одна в большом горшке росла, да, групповая пересадка, и одна в таком небольшом маленьком. И что стой, да, я достала с орхидеи с гнилыми корнями. И как бы, знаете, начала смотреть, тоже искать информацию, почему же гниют корни. Но я поняла свою одну ошибку, что нельзя орхидеи с маленькой корневой системой садить в большой объем горшка. Это я точно поняла. И надо давать орхидеям хорошо просыхать, друзья, очень хорошо просыхать. Ну, понятно, что не до такого, чтобы аж корни, знаете, усохли, потому что у некоторых, вот, когда смотришь видео, я смотрю, вот они дают орхидеям просыхать, но у них корни аж такие морщинистые, аж усыхают корни. Не до такого состояния, конечно. И давать, в общем, хорошая должна быть просушка. Но, как я сказала, не Сахара. Вот. И второе, должно быть хорошее проветривание, да, корней орхидей. Ну вот видите, у меня такая вот ошибка произошла, и испортились вот эти вот 2 посадки. Вот эта последняя пересадка, которую я делала, да, там вялая орхидея была одна, как я про нее говорила, что у нее уши спаниеля. Так вот, у нее уже, конечно, такое, знаете, состояние давненько. И я все думала, ну я полью орхидейку, а она наберется тургора. Наверное, сильно просушила. Нет, друзья, еще хочу сказать, что для того, чтобы не гнили корни, тоже какой я сделала вывод, надо, знаете, делать очень много воздушных карманов в посадке орхидей. Если вы содержите в классической посадке или если вы содержите орхидеи в закрытой системе, надо, чтобы там были воздушные такие пространства, чтобы воздух проходил и корни просушивались. И еще очень большое значение имеет какой субстрат, в
какой субстракт вы садите свои орхидеи. Если вы садите, например, вот такие посадки, как у меня, да, горшок там сколько, ну, 1,5 литра, да, может быть, чуть больше был последний горшок, может быть, литра 7, то у меня, когда я разложила все это, вытащила эти орхидеи, во-первых, они переплелись между собой, я не могла их разъединить, потому что не могла понять, почему вроде корни, а потом я поняла, что один корешок зашел в другую, получается, орхидейку, и попал, знаете, между цветоносом сухим и шеей. И мне пришлось удалить этот цветонос. И тогда только я смогла разъединить эти орхидейки. Если вы все-таки надумаете сажать свои орхидеи в вот такую посадку групповую, то хоть, знаете, все-таки лучше, если будет все-таки какая-то перегородка, я так думаю, между орхидеями надо делать хоть какую-то перегородку. Или покупать вот эти вот, может быть, лодочки специальные, знаете, там все-таки для каждой орхидеи отдельное свое место, чтобы корни не переплетались. Конечно, могут переплетаться и воздушные корни, это тоже может быть. Вот, но воздушные корни, мне кажется, легче будут расплести, чем вот эти вот корни, которые растут в горшке. И что я хотела сказать про кору. Кора должна быть соответствовать корневой системе орхидеи. Если орхидея маленькая, у нее мало, значит, корней, то вы можете дать, конечно, если еще это орхидея подросток, то вы можете положить мелкую кору в маленький горшочек. Но если орхидея крупная, да, то лучше все-таки, ну, я не знаю, это лично мой такой опыт и мои такие выводы, что лучше ложить крупную кору. Крупную кору. И так получается и воздушные карманы, и орхидея, корни будут, получается, переплетать эту кору, и будет больше дышать. Мне кажется, так будет лучше. В общем, я, конечно, пересадила свои вот эти вот 2 посадки групповые, посадила каждую по отдельности. И сегодня у меня еще день полива вот этих вот пересадок, которые сделали. Сейчас я с вами поболтаю и пойду еще поливать свои орхидеи. Вот. И знаете что? Еще что-то хотела сказать. Да, мне пришло еще такой вот комментарий, пришел на самое первое видео, там, где я пересаживала, что вы вроде, ну, там, знаете, такой ник у этого комментария, что не поймешь, писала ли это женщина или писал ли это мужчина. Но по аналитике канала, все-таки мой канал смотрит большинство женщин. Но мужчин я тоже не буду обижать, мало ли, может быть, тоже кто-то смотрит мой канал. Поэтому я не знаю, кто это написал, этот комментарий, мужчина или женщина. Ну, такой вот, знаете, немножечко с язвинкой комментарий. Вот. Что, мол, вы позиционируете себя таким орхолюбителем, но у вас очень столько орхидей, мол, с гнилыми корнями. Друзья, я себя не позиционирую таким супер-пупер орхолюбителем. Я просто коллекционер орхидей. И по мере возможности я за ними, конечно, ухаживаю, смотрю за ними, люблю их. Вот. И у меня коллекция немножечко растет, но сейчас я умерила свои аппетиты. И сейчас она у меня растет очень медленно. Вот, и я ухаживаю и учусь. Друзья, вот сколько вы бы не говорили мне, что вот вы уже все знаете про орхидеи, и вы такой супер-пупер эксперт, то я в это никогда не поверю, потому что каждый раз появляются какие-то новые орхидеи, и знаете, особенно в последнее время такие орхидеи нестабильные, вот у них такой, в общем, очень низкий иммунитет, и за ними надо ухаживать и ухаживать. И чтобы вы все знали, это, знаете, надо иметь еще рядышком свою лабораторию, и тогда, может быть, вы будете все знать. И то это не факт. И я не говорю о том, что я все знаю.
И да, возможно, у любого архамана бывает такое, что и потери идут, знаете, орхидеи. Вот вроде бы все нормально с орхидеей, а ты пришла там, например, утром, да, посмотреть на своих орхидеи, смотришь, одна из них все, бац, и развалилась на части. Бывает и такое, что корни гниют. Да, возможно, это мой просмотр, может быть, я перелила, может быть, знаете, как не просушила до такой нормальной просушки, чтобы опять полить орхидею. Все возможно, мы люди, поэтому мы делаем ошибки. И, знаете, я этому комментатору даже не захотела отвечать. Ну, в общем, неприятно, конечно, если он думает, что он все знает, этот комментатор, и он супер-пупер орховод, то я только порадуюсь за него. Но не бывает, я еще раз вам хочу сказать, не бывает таких людей, которые все уже изучили и все они знают и могут давать советы. Я лично никому никогда стараюсь не давать советов, потому что, знаете, как говорится, не сделай добра и не получишь зла. Я только делюсь своим опытом, тем, что я, вот, как я ухаживаю за своими орхидеями, что я для них предпринимаю, как я их поливаю, как я их пересаживаю. Может быть, кому-то интересно. Если этим людям интересно, то они смотрят мой канал. Если нет, то я же не держу никого, друзья. Я никого не держу. Поэтому я делюсь только своим опытом. И сейчас эти орхидейки, да, у меня осталось еще 2 больших горшка с групповыми посадками. Там, получается, в одном горшке растет Red Lip, и в другом растет Fancy. Они вроде бы так на вид, когда смотришь на растения в нормальном тургоре, и повыпускали цветоносы, все у них нормально, по горшку смотришь, все корни зеленые. Есть там, конечно, пару корешков, которые подгнили, но это естественный процесс у орхидей, поэтому не без этого. Какие-то корни гниют, какие-то растут новые, это все нормально. Так что пока они у меня продолжают жить в этих горшках, друзья. Что произойдет дальше с ними, ну, я не могу предугадать. Мало ли что, да, может произойти всякое. Тем более сейчас наше время, тут непонятно. Сегодня одно, даже на завтра мы не можем как-то нормально планировать свой день, потому что может произойти все что угодно. Потому что, как говорится, мы сегодня живы, завтра непонятно. С этой войной, конечно, хочется жить, и хочется, чтобы все были живы, все были здоровы, и над нами не летали эти ракеты. Вот, но конкретно от меня это не зависит. Поэтому я планирую свой день вот на сегодняшний день, ну, в крайнем случае, на завтрашний день. Да, мои дети могут планировать, они молодые, они могут планировать и на месяц вперед, и на полгода вперед. И я только рада, как говорится, за них. Ну, вот у меня жизнь сейчас такая, друзья. Так что мне будет очень интересно, знаете, почитать ваши комментарии, что вы думаете по поводу вот гнилых корней, почему гниют корни у орхидей, что происходит. Может быть, им там, знаете, они стояли у меня на верхней полочке, а может быть, на стеллаже, на самой верхней полочке. Может быть, там сильно высоко подведена лампа, может быть, им не хватает света, и поэтому им надо как бы дольше времени на просушку. Потому что чем меньше света, тем меньше должен быть полив. Может быть, у меня температура не такая, хотя температура у меня сейчас в данный момент не повышается выше 22 градусов. Держится 19, 20, 21. Вот так вот в квартире. И знаете, что еще я заметила? Что моя коллекция орхидей вот последние несколько лет очень поздно выпускает цветоносы. Раньше это было как-то, знаете, конец октября месяца, и к Новому году
в январь уже был полностью такой вот прямо распуск всех бутонов, все орхидеи мои цвели, и было уже приятно за ними наблюдать. Сейчас вот все немножко сдвинулось с места, и как бы вот получается даже в конце где-то ноября, в начале декабря вот так вот у меня появляется, только выходят цветоносы. И сейчас вот у меня орхидеи только-только, вот знаете, вот глядя на свои орхидеи, у меня 3 орхидеи вот уже только начали расцветать. А так в основном стоят орхидеи давно купленные цветущие, которые недавно купленные цветущие. А есть орхидеи, которые только-только выдали свои цветоносы, совсем маленькие. Значит, получается, когда основная коллекция отцветет, эта орхидеюшка будет меня радовать и цвести дальше. Вот я не знаю, с чем это связано. Я предполагаю, что это связано все-таки с нашим климатом, потому что у нас последние несколько лет как бы климат сдвинулся на месяц-два вперед, получается. Да, у нас самое жаркое лето последние несколько лет это август месяц. Август, ой, извините, друзья, август получается, и как бы еще жарко в сентябре, а сентябрь как бы уже, это же осень, поэтому осень у нас тоже теплая. В этом году, вот не в этом, конечно, а в 23-м году, 23-й год, ноябрь и октябрь тоже были довольно теплые месяцы. Но мне кажется, что это связано, в общем-то, с нашим климатом. Но, смотря на других, конечно, любителей, вот так вот, коллекционеров орхидей, у всех по-разному. У некоторых уже, я смотрю, коллекции цветут прямо вовсю. Вовсю такая пышные такие цветения. Ну, не знаю, может быть, как-то я поздно даю удобрения своим орхидеям. Хотя, вы знаете, все-таки я думаю, что, конечно, наши орхидеи надо подкармливать, надо давать им удобрения. Вот, но все-таки, мне кажется, цветоносы все-таки по большей части выброс цветоносов зависит от температурного режима. Да, может быть, там иногда мы и подкармливаем орхидеи, и думаем, вот мы подкормим каким-то средством, да, и у нас сразу же полезут цветоносы, начнут расти корни. Да, друзья, бывает и такое, что вот я заметила, что как монокалий фосфат или фосфат монокалия, уже забыла, как это называется. И я несколько раз подлила, и у меня вместо того, чтобы как бы калий, да, должны расти цветоносы, растения должно быть, а у меня наоборот, пошли все корни начали раскукливаться и начали расти корни. Ну вот как это? Я ж подкармливала как бы калием и надеялась на рост цветоносов. А получается все наоборот. Ну, вот так вот, друзья, вот и происходит. Пишите свои комментарии и свои предположения, почему, или, может быть, знания, может быть, вы знаете, да, может быть, у вас какой-то есть опыт, как вы, например, если у вас орхидея сгнила корни, как вы пересаживаете, не пересаживаете такую орхидею, как вы ей наращиваете эти корни. Очень интересно, делитесь своим опытом. Я с удовольствием буду читать, и мне будет очень интересно. Может быть, я приму как бы тоже к себе в опыт и тоже начну это применять у себя в своей коллекции. Вот девочки делятся своим опытом, пишут мне, особенно одна у меня есть такая подружка, так знаете, виртуальная. Наталья, привет, это я к тебе обращаюсь. Вот очень она со мной много делится, пишет, знаете, такие длинные комментарии. Очень приятно и полезно иногда почитать такие вот комментарии. Очень много информации.
такой полезной. Так что, друзья, пишите, я буду только рада. Ну, на этом все, чтобы не было видео совсем уж длинное. Вот, поэтому я с вами прощаюсь, но ненадолго. Я сейчас иду поливать свои пересаженные орхидейки. Буду снимать, и если вам интересно, я туда чуть дальше выложу это видео. Не сегодня, конечно. До скорых встреч, мои дорогие. Всех вас люблю. Очень вам благодарна за то, что вы смотрите и поддерживаете мой канал. Так что желаю вам всех благ, мирного неба над головой. И берегите себя, своих родных. Сейчас такое время, что надо, знаете, пережить это тяжелое время, стараться пережить и выжить. Все, друзья. Пока-пока. До новых встреч.